Як ми і обіцяли, до нашої студії вже завітали люди а, напрочуд близько до кіно. Це сьогодні в нашій студії сценарист і режисер, хоча і по міняються, залежно від того, над якою роботою працюють. Знайомтесь, Олег Варфоломєєв та В'ячеслав Єгоров. Доброго ранку. Здравствуйте. тоже говорим мы сегодня в общем про кино, и светлое кино, не только украинское. А сейчас мы начнем разговор, наверное, с того, что украинское такое понятие, как закарпатское кино. Иснует оно? И как развивается эта галузь кинематографии у нас в нашем маленьком регионе? Потому уже хочется запомнить, что развивается. Ну, это, наверное, Славе вопрос. Он очень любит говорить <laughs> про закарпатское кино, если он не против. Да. Дело в том, что, конечно же, оживление очень э, на текущий момент прослеживается. Во-первых, аппаратура, которая позволяет снять более-менее качественную картинку получить, она стала доступна, ну, грубо говоря, на бытовом уровне. Ну, все купил себе фотоаппараты да. и снимают виду Да, да, да. Вот. И с... думаю, что они правы. Сразу... Да, там одна шутка есть такая, что мы с другом решили, что мы туристы, знаешь. И с этой точки зрения, конечно же, процесс есть, то есть даже мы знаем, наш друг... І скучниці, да, которые тоже как бы і можуть снімати їх, і, і голова отлично. То есть сам смысл це стало доступним для того, що називається для політичного угроманення. Угу. Тобто це, напевно, перший такий рушійний фактор, так? Да. Ну, Але крім того, що це стало доступним быстрого. З технічного так? боку, що ще так. треба для так. того, щоб розвинулося карпатське кіно, ну хоча б на всеукраїнський рівень. надо, чтобы в Киеве поверили, что в Закарпатье можно, оказаться не только приехать и там в чане покупаться, но и здесь могут быть люди, которые, может быть, не имеют столько образования и специализации нужной, но зато имеют свой какой-то взгляд особый. Mm -hmm. Тобто вливання якісь бюджетні необхідні з Києву для того, щоб ну не обов'язково з Києва, а з інших місцевостей для того, щоб Саша підняти зразу кіно. комерціалізацію. Вона велику роль відіграє у цьому продукті. Це все ж таки можна робити на якомусь такому аматорському рівні без великих внесків. Ну, можно. В принципе, я бы разделил как бы, эти две, два направления. Есть аматорское, авторское кино, которое, кстати, очень популярное сейчас во всем мире. И есть кино коммерческое. На самом деле те, кто начинает с этим сталкиваться, они понимают, что это очень два разных направления, как по конечному продукту, очень отличающемуся, так и по методам его реализации авторское кино, это, как правило, снимается со свои деньги, то есть, или там как-то с друзьями, с людьми, которые этому делу тоже им это интересно. А коммерческое кино снимается принципиально по-другому, это бизнес-проект какой-то уже, то есть, который проходит определенные стадии, там, поиск инвесторов, поиск денег, потом проработка всех этапов и съемка, и, собственно, про что все забывают, что самое главное это реализация продукта, его продвижение и, собственно, зарабатывание денег. Поэтому вот эти два направления они очень сильно разделяются. А в закарпатском кино, ну мне трудно судить, я не, не, не считаюсь каким-то экспертом закарпатского кино и вообще кино. Мне кажется, сейчас просто зарождается какое-то авторское кино очень серьезно. И видно, что есть попытки коммерческого кино. Попытки угу. такие. Я есть, саш, да. такая ну, для, для того, чтобы в кадр зашел актер, все равно для того, чтобы он себя уверенно чувствовал в жизни. Надо придумать, где взять там, сколько будет стоить съемочный день. Так, аби, що, так? <смеш> Як ви вважаєте, от закарпатські режисери, закарпатські сценаристи, вони мають е писати і робити сценарії, знімати кіно на тематику таку місцеву, автентичну, там, про чабанів, про вівець, скажімо, про гори, чи мають бути, бути більш глобальні теми? І чи буде цікаво, скажімо, е світовому глядачу дивитися фільм від закарпатського режисера, якщо він буде знятий не про гори, не про чабанів, а скажімо, про космос? Ну, в принципе, если честно, вот как мне кажется, немножко набило, что называется, оскомину. Фильмы, которые, может, я неправильно сейчас говорю, которые именно про Чабанив и так далее. Оно, оно должно быть это кино, безусловно, потому что оно показывает культуру того места, где мы живем. Но вообще кино считается искусством без границ. Это банальная фраза избитая, но это правда. И Закарпатье, вот как-то Славик правильно сказал, оно скорее нас надыхая, то есть к этому горы, виды и эта обстановка, но не обязательно это должно быть именно про, про, про Закарпатье, или про горы, или там про Чубани. Вот как бы так мне кажется. Ну, но в любом случае остается, в кадр все равно попадает вот то, что у нас есть, вот это богатство. И это немаловажно, да. До цього часу ви працювали в більшій частині над короткометражними фільмами, так? Зараз, наскільки мені відомо, ви знаходитесь на одній із стадій роботи над повним метром. Що змусило, що наштовхнуло вас, так би мовити, із короткометражу перейти в повний метр і з якими проблемами зіштовхнулись тут уже на такому початковому етапі? Подтолкнуло нас э, то, что короткометражки это на 90, наверное, 5% авторское кино. И его не назовешь мейнстримом, что называется, то есть кино, которое определенно имеет стиль, который, как мы поняли, не совсем нас устраивает. Вот. Мы бы хотели перейти к кино более ну, коммерческому, я знаю, как это правильно сказать, ну, то есть мейнстримум, то есть кино для коней кино для, для общей массы, для вот такого плана, и это, как правило, полнометражные фильмы. И так получилось, что мы для себя решили, что нужно попробовать начать прорабатывать именно вот такое направление. Ну да, фактически короткий метр, он почти не задумывается о зрителе. То есть какое отношение будет у зрителя? Вот я вот себя так. Меньше для себя. Из это себя. искусство ради искусства, да. Больше для режиссера. Более чистое, да. Допустим, на просмотре недавно вот это, на конкурсе короткометражных даже такой великий человек, как Пабло Пикассо, но такое, о, был такой момент, что я просто опустил голову, потому что ну, не мог смотреть. А цена про немое кино, так? <свят> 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 ну, мы участвовали в нескольких таких мероприятиях, фестивалях, и, в принципе, составили для себя мнение, что это немножко другое направление. Не то, что оно плохое, просто оно каждому свое, наверное. Вот мы поняли, что это не для нас. Искусство ради искусства, но, ну, наверное, это не для нас, это как-то там такое ощущение, что просто собрались режиссеры, и они показывают друг другу какие-то свои навороты, хотя там тоже очень есть интересные фильмы. Угу. Но они именно, как правило, попадают в зрительские симпатии. Угу. А вот первые места занимают работы, которые ну, может нам пока не понять, может, мы не доросли еще угу. до этого. А може, просто це не наше, поэтому... Питання як до сценаріста, якщо сценариста, якщо можна трішечки розкрити нам таємницю про сюжетну лінію цього фільму. Так не повністю, бо знаємо, що існують певні забобони, що не можна розкривати все, але отак е... Вектор так. в... Вектор направлення. Кіно про любов. Єдине, що почему то там... Женщина является бабушкой. Вот. Хотя э, это как бы о уровне, когда человек, как к человеку, о, любовь имеется в виду такая не плотская, а вот высшее проявление, нечто. Вот, как бы mm -hmm. вот об этом фильме. Фільм про кохання. Що ж, я думаю, сюжет тобі, Олександр, зрозумілий. Да. І, і направлення. До речі, є люди, з якими працювати над повним метром у нас на Закарпатті. Чи доводиться все ж таки а, навчати. навчати або, можливо, залучати якісь такі людські ресурси з інших областей, з столиці? Чи обмежуєтесь нашим регіоном? Ну, поки ми ограничуємося нашим регіоном, Кстати, немаловажно, я все время говорю, ми ми, а ми це не тільки ми вдвоєм, тобто є ще інші люди. В частности, это Александр Милявчик, ваш коллега, который, собственно, один из продюсеров фильма, ну, так это звучит, ну, продюсер, в принципе, по-правильному. Это мой брат Сергей Варфоломеев, то есть, вот сейчас, на данный момент, есть такая, он, кстати, занимается сейчас очень активно технической подготовкой. Говорит, Пока мы здесь сидим, говорим, он там пилит, рельсы строит, это реально, правда, то есть, там, конкретное действие делает. Поэтому я ну, хотел бы, чтобы они тоже как бы это обозначить. Вот это те люди, которые на данный момент сейчас нас уже есть. Есть и другие люди, которых, ну, пока я, наверное, всех не буду называть. это и... -то команда есть, можно да. можно Команда и есть, но это команда команда такая творческая начальной стадии. То есть конкретика пока еще не набрана актера и так далее. То, что mm -hmm. Фильм буду заниматься просто... на кинопливку. К сожалению, нет, или к счастью. То есть сейчас все снимают на цифру, как это говорится. Можно снять на кинопленку, на самом деле это не так дорого, но я думаю, что пока на этом этапе мы еще к этому не готовы. То есть, ну не так дорого это по меркам мирового кинематографа, то есть там всего лишь надо где-то, ну думаю, тысяч пятьдесят, сто, чтобы типа ну, взять в аренду камеру. По меркам кинематографа это маленькие деньги, да, долларов я имею в виду. Но по нашим сразу понятно, что это отпадает. Поэтому будем Ми з Олександрою перераховували касові збори фільмів, ну, майже всі вони зроблені в Голливуді, і там йде рахунок на десятки мільйонів доларів. Як ви вважаєте, може українське кіно взагалі вийти на таку нішу для того, щоб такі, мати касові збори? Хоча в такому майбутньому, що можна осягнути. Напевно, ну, ну, вклад, треба приблизно, в таких же цифрах. Ну, смисл такий, що якщо... оценивать рынок с точки зрения как зритель, да, у нас все-таки есть это непобедимое слово шара, да, вот, и поэтому, естественно, что сборы это то, что касается, там, Европа, Америка. Угу. Я, я думаю, та же наша соседка, Россия, там, или они, мне кажется, тоже не очень, там, в этом плане готовы Сложно, за да. культуру. Сложный вопрос, но его, в принципе, надо, мне кажется, развивать. И начинать надо с того, что кино надо относиться как к бизнесу прежде всего. У нас, к сожалению, относится к нему как к осваиванию, осваиванию денег. То есть дали деньги, надо снять, типа показать. А реально это бизнес. Ну, как бы оно звучит, конечно, немножко коробит, но это бизнес, в принципе, кинопродукция. И для этого нужно понять, что это нормальный путь. То есть вливание денег определенных, может быть, даже не очень больших, и получение, конечно, результата. Если команда видит именно этот процесс очень четко и настроена вот на такое. И другие команды тоже. То кино будет развиваться. Uh -huh. Потому что все почему-то думают, что кино будет развиваться как-то само собой. То есть появится куча людей, которые снимают, и оно вдруг начнет развиваться. Но без денег этого не будет. Тем более, деньги, ну, собственно, в кино. А про пошук інвесторів ви зараз працюєте, ну як ми вже казали, над повним метром, важко було знаходити людей, які б готові вливати кошти ну, в закарпатське кіно, в українське кіно ми зараз не будемо називати спонсорів, зразу попереджає, але просто чи легко знайти у тих людей і ну що треба пам'ятати знати на цьому етапі. Конечно же, тяжело, и мы их еще не нашли. Можем сказать, да. <coughs> то есть мы находимся нереально. на стадии как бы девелопмента, то есть в самом предварительном стадии, на котором производится только разработка этого проекта, где, собственно, идет поиск инвесторов. Ну, предварительный поиск инвесторов. И, ну, наметки есть, но... И желание есть. Понимаете, просто Историчная речь, речь идет, да, о довольно таких суммах, не большие для кинематографа, но для, в принципе, для нашего рынка это большие суммы. Поэтому... А можем назвать ориентом? сколько же треба грошей на таком початковом этапе, чтобы снять полный матрик? Чи это секретная информация? Ну, не то чтобы это секрет, я вам скажу по, по мировой, так сказать, по европейской классике. Для аматорского кино нужно 50 тысяч долларов. Для авторского кино, непрофессионального. Ага. Это минимальный старт, это считается типичный минимальный бюджет. 50 тысяч долларов называется. Второй типичный бюджет 100 тысяч долларов. Но это все авторское кино. Коммерческое, естественно, начинается от 500 и миллиона. Мы ну, сейчас о -о -о. так. Понятно, что такие деньги мы о них не можем говорить. Откровенно. Дуже часто буває, що таке авторське кіно стріляє, і невідомі режисери, початківці, маючи якусь дуже оригінальну ідею, потім стають мільйонерами просто завдяки тому, що цю ідею втілили в життя. От як ви ставитись до такого? Чи є сподівання, що Якщо ми станемо мільйонерами, ми вас у кофе. домовилися. Якщо говорити про, ну я знаю, такий а, сюжетний, чи не тільки сюжетний, а режисерський. От Гай Річі, і в нього схожі десь фільми, так ви до цього часу працювали, в, як я вже казала, в короткометражних фільмах. Чи присутній якийсь от, ваш стиль буде в повному метрі? Чи можете ви виокремити, аналізуючи свої попередні роботи, що в них щось своє, таке, я знаю, одинакове, щось схоже, і чи буде воно uh, в цьому кіно? Ну, поки стіль рана, я думаю, говорити, але зробимо так, що в цьому фільмі буде душа. в душа у него будет. Это очень важно. А какой-то стиль, я думаю, что это будет потом видно. Появился стиль, не появился, и как оно будет все. Но какое-то внутреннее наполнение, мы определяем этому очень большое внимание. И, наверное, это отразится. Мы надеемся, по крайней мере, что оно зацепит. Так, и на устанок. Сколько часов потребуется на съемку полного матру? так, ориентовно. Нам или вообще? Ну, я думаю, вам конкретно сейчас это такая парад когда же и нам. Ну, примерно в нашем проекте это порядка 7 месяцев мы посчитали. Uh -huh. вот. Но это так, понимаете, все это плюс-минус. Вот. Поэтому, в принципе, это зависит от того, насколько люди готовы будут нам помочь. Что мы как бы активно ищем. И что самое интересное, непосредственно сам съемочный процесс, где камера и актеры занимает... Там буквально получается, 25% ріп. Все остальное це до, це послі. Припродакшну, постпродакшення. Да, да, ну що ж, будемо сподіватися, що вже ну, зовсім скоро побачимо ми своє закарпатське кіно. Будемо бажати вам успіху тільки у всьому. Нагадуємо, до нашої студії завітав Олег Вархолом'єр та В'ячеслав Єгоров, режисер і сценарист, які працюють у сфері кіно. Ранок написі продовжується, не перемикайте на наш телеканал і залишайтесь разом з нами.